Привет, котятки, с вами Мидзуки. И вот, наконец, я дописала 4-ю часть фанфика «Пойму тебя без слов». Простите за задержку, просто было очень много дел. Ну что ж, я думаю, пора перейти к 4-й долгожданной части фанфика «Пойму тебя без слов». Ну что ж, поехали! Кот пошел за нами вслед. Мы пошли в парк. Натаниэль купил нам мороженое, и мы сели на лавку возле очень красивых клумб с цветами. Потихоньку темнело. Маринет, ты готова к сюрпризу? Ну да. Тогда Натаниэль сделал 2 хлопка, и вокруг меня все засверкало. Сотни лампочек разных цветов окружали меня. Натаниэль, как ты это сделал? Мари, это еще не все. Кот сидел в кустах. Как? Это не все? Пробормотал Нуар. Пошли по этой тропинке. Хорошо. Мы пошли по тропинке, а кот следовал за нами. Зачем он за нами следит? Думала я. Дорожка вывела нас на Эйфелеву башню. Мы поднялись на нее, и Натаниэль закрыл мне глаза и подвел к забору. Открыв глаза, я посмотрела на парк, в котором мы гуляли. «Обалдеть!» — воскликнула я. «Ну как?» Из огоньков в парке было сложено мое имя в сердечке. «Это невероятно красиво!» — сказала я и поцеловала Натаниэля в щечку. Кот не выдержал и выскочил из-за угла. «Эй, Натаниэль!» «Кот Нуар? Что-то случилось?» «Ты случился. Маринет моя, и я никому не позволю с ней встречаться. Понял?» «Нет, она сама должна решать. Заткнись и слушай сюда». «Кот, а ну-ка!» Не дав мне договорить, кот положил меня на свое плечо и продолжил. «Если я еще раз увижу, как ты с ней флиртуешь, познаешь мой гнев на себе». С этими словами кот ушел, со мной на плече. «Кот, отпусти! Немедленно отпусти меня!» «Подожди». «Что значит подожди?» Мы добрались ко мне домой. Все. Кот посадил меня на кровать, а сам увалился на пол и закрыл лицо руками. Я слышала тихие шмыганья, и чуть позже я увидела капельки слез рядом с лицом кота. «Кот? Кот!» А вот что произошло с котом, вы узнаете потом, когда наберете 150 лайков. Да, 150. Потому что в прошлый раз вы за 50 минут набрали 100 лайков. Посмотрим, за сколько вы наберете 150 лайков. Не забывайте про наш конкурс ВКонтакте на самый лучший фанфик. Времени осталось мало, так что давайте скорее пишите свои фанфики и отправляйте к нам в группу. Мы ждем! Вам надо успеть написать фанфик до 2 часов по московскому времени, так как результаты будут уже в 4 часа по московскому времени. Я желаю всем удачи, у всех есть шанс попасть в тройку победителей. Ну что ж, ссылку я оставлю в описании. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх. Всем добра и всем пока-пока!